Начали. Стихи Ирины Поволоцкой. Ах, как птицы поют, но не слышу я их. Ах, как струны звенят, но не слышу я их. Ах, как краски горят, но не вижу я их. Ах, как белые снега, но не вижу я их. Руку дай, расскажи, не молчи, покажи. Этот мир такой для меня непростой. Руку дай, поддержи. Вам так много дано. Слышать, видеть и жить. Самому рвать цветы на лугу. Видеть капли росы, по тропинке бродить одному. Подари мне на миг ярких звуков канву. Разве много прошу? Я душой дотянусь, только дай руку мне. Я Хорошо, если я смогу его. прям вся как